Замучив кашель? Целый день и ночь кашляю. І ви досі впевнені, Уже антибиотики мне начали выписывать, все равно не проходил. що це застуда? Какие еще могут быть причины кашля? О 18:30 ми розкриємо Кислое содержимое желудка может попадать в пищевод и вызывать кашель. То есть изжога в простонародье. причини, про які ви навіть не здогадуєтесь. Может быть инородное тело, попадающее в дыхательные пути. Ничего себе! І навчимо, Как по цвету мокроты определить причину кашля? як вчасно їх усунути. Чтобы не оставить кашлю ни единого шанса. Прем'єра у ЗЖВ.